Мария, скажите, пожалуйста, несколько слов о работе нашего агентства в первой Московской гимназии. Хотелось бы сказать большое спасибо аниматорам, всем персонажам. Сработали слаженно, четко. Великолепные костюмы. Спасибо также менеджеру Татьяне, с которой мы связались по интернету. Я нашла там все данные, позвонила непосредственно в агентство Море Шоу, связалась с менеджером Татьяной, которая быстро, слаженно прислала мне все фотографии, всю информацию. И на этом мы стали сотрудничать. Ребята приехали вовремя, отработали шикарно. Все персонажи, это Незнайка, Пеппи, удивительная, чудная девчонка. Это наш незабываемый Вовка из страны невыученных уроков. Звездочет и Гарри Поттер. Всем спасибо, все было хорошо. Очень приятно было работать и с искренними людьми. Спасибо.